Здравствуйте, дорогие рукодельницы! Сегодня видео о моем продвижении в совместном проекте «Вольный ветер». В свободном совместном проекте «Вольный ветер» от Марины Заболотской и Натальи Андреевой. Я участвую с Аделью и хочу показать свои продвижения. Начала я вышивать не 3 января, как девочки, а чуть позже, после праздников, где-то числа, наверное, 10 января или 9, я уже не помню. Вот. Начинала вышивать с середины. Вышиваю на станке. Станок у меня такой, диванный. Здесь у меня иголочка на магнитике. Вышиваю я одной иголочкой. Здесь вот ножницы, цапелька и схемы прикреплены. Так, убираем это. Ниточки я просто вот сюда вот вешаю сбоку и убираю или кладу рядышком с собой. Ну и вот мое продвижение. Вышивала я с середины, как уже сказала. Мои крестики. Вышивать эту картину мне нравится. Здесь много цветовых пятен, получается красиво. Вышивается в одну ниточку крестик, в 2 ниточки. Ну, как бы не сложно. Что-то долго нам и движется. У девочек, смотрю, уже много вышито. Ну, вот сегодня у нас 20 января. Вот на 20 января у меня вот такой вот отчет. Все остальное покажу вам далее. Сегодня 28 января. На 28 января у меня отшито вот столько в Аделе. Это половина и чуть-чуть побольше половины. Здесь появились уже и глазки, и начало узды вот этой лошадки. Такие вот ушки у нее. Появляется нос. То есть морду уже видно у лошадки. Такая вот Аделька красивая у меня получается. Здравствуйте, дорогие рукодельницы! Сегодня 7 января, и я хочу с вами поделиться своей готовой работой, которую я вышивала в свободном совместном проекте «Вольный ветер» от Марины Заболотской и Натальи Андреевой. Сначала хочу рассказать, сколько всего у меня осталось ниток, мое впечатление. Адель вышивалась очень просто, интересно. Размер ее 20 на 29 сантиметров. Схема у меня осталась чистая, я не закрашиваю цветные схемы. Красивые. Вот. Ниточки гамма, их много осталось. Вот тут каждого цвета по несколько пасмочек. Я их вот так скрутила, чтобы они не путались. И тут достаточно много всех цветов. Конечно, на целую не хватит, чтобы еще раз отшить, но наполовину точно, наверное, хватит. Нитки в этой работе у меня путались, узелки скручивались, наверное, из-за того, что длина неподходящая. Вообще гамма мне нравится вышивать, но вот эти почему-то путались. А второй номер, вот этот такого светлого цвета, они постоянно пушились и рвались. Не знаю, с чем это связано. Может, комплектация такая, может, нитки гнилые какие-нибудь, не знаю. И сейчас покажу вам свою готовую работу. Вот она, моя Аделька. Красавица. Вышивать мне понравилось. Вышивала я где-то в общей сложности недели 3. Ну, я только вечером вышиваю понемногу. Вот такая вот красавица. У нее такой взгляд, в какую бы сторону ни повернул камеру, она все время смотрит на тебя. Очень красивая лошадка. Осталось только оформить. Вот единственное, что из-за того, что канва жесткая, и вот когда она была сложена в наборе, кто-то уже про это тоже говорил с девочек, вот остались вот эти заломы. И вот я сейчас и разглаживала, и стирала, и мокрую гладила, и они почему-то все равно не разглаживаются. Будь здорова. Дочка чихает. Вот. Не знаю, вот потом разгладится, нет, может еще раз ее намочить, хотя я мочила. Не знаю, пока вот так.
перед багеткой потом еще раз попробую отгладить. На этом мое участие в совместном проекте заканчивается. Лошадок у меня больше нет, да и мне не нужно больше. Я уже вышивала как-то от Золотого Руно 2 лошади. И вот это вот Аделька. Спасибо за совместный проект. Спасибо всем, кто посмотрел меня. До свидания.